Призвание праведного человека – ежедневно жить верой. Твоя жизнь должна быть наполнена верой каждый день, иметь отношение с Ним, пребывать в Нем, наполненным миром, наполненным радостью, покоем посреди штормов, в хорошие времена, в плохие времена. Ты стабилен. Да, бывают моменты, когда мы просто сдуваемся, когда мы увлекаемся религиозностью, выходим от Него. Тогда что нужно, друзья? Снова зайти в Него. Снова зайти в Него и переживать Его благодать, милость, любовь, радость и так далее и тому подобное.